Слава Богу. По милости и великой любви сегодня мы здесь, на этом месте. Хвала Ему. Вы знаете, это не просто так. Это не просто так, что мы сегодня поем о любви Божьей, и мы просто случайно как бы оказались здесь. Это только милость Божья привела нас на это место. Сегодня много людей находятся в разных местах. В разных. Кто-то поехал отдыхать, кто-то пошел в кафе, кто-то еще в каких-то или удовольствиях, или в каких-то делах, заботах. Но когда однажды Господь коснулся нашего сердца, нас начало что-то влекти. И это влечение наше к Богу, к любви Божьей, которая распростерта была от начала и по сегодняшний день к нам. Слава Ему! И я хотел поделиться Словом Божьим. Знаете, когда читаю Слово Божье, все время оно о чем-то говорит. Апостол Павел говорил, все Писание Бога вдохновенно и полезно. Все Писание. И вот есть такие места, которые нас о чем-то заставляют задумываться. Вот эту штуку обязательно держать, нельзя поставить вот микрофон сюда, чтобы цель, бо мне надо. А если буду без микрофона, слышно? Цель, бо мне неудобно, мне надо читать и очки снимать. И это самое. Посмотрите, написано в послании к евреям. Поэтому, поэтому мы должны быть особенно внимательны к слышанному, чтобы не отпасть должны быть особенно внимательны к слышанному, чтобы не отпасть. А Слово Божье говорит нам, вера наша от слышания, а слышание от Слова Божьего. Когда мы читаем Слово Божье, тогда у нас и рождается вера. Мы начинаем размышлять, мы начинаем думать точно, как это было, как это все происходило, и рождается вера в сердце нашем. Но здесь есть одно интересное слово. Особенно внимательными, чтобы не отпасть чтобы не отпасть от веры, не отпасть от того спасения, которое Бог для нас совершил. Вы знаете, и когда ты долго в вере, ты начинаешь понимать более того, что мы иногда для своего спасения делаем гораздо меньше, чем Господь сделал для нашего спасения сам, отдав самого себя полностью, без остатка, для того, чтобы нам, нам иметь жизнь вечную. Слава Ему. И вот я хотел такое местописание вам оставить просто на память, да, чтобы мы были внимательны к Слову Божьему, понимая, что спасает не начало, это хорошо, когда хорошее начало в жизни христианина, когда он познакомился с Богом, когда он слушает Слово Божье, старается исполнять его, но спасает, как бы мы хотели или не хотели, конец нашего служения, как в конце жизни мы пройдем свой путь и какими мы окажемся пред Богом. Посмотрите, первое место Писания, с чем я хотел поделиться, это Старый Завет. Вы знаете, да, что такое Старый Завет? Это как история. Написано в Слове Божьем, что это прообразы для нас, чтобы мы не были похотливые на зло, как они были похотливые. Но в итоге, если мы поразмыслим, да, это просто очень интересно. Это история. Там жили такие же самые люди, с такими же самыми нуждами, проблемами, радостями. Бог, ну, что с первым миром, что второй мир, он же ж людей не поменял. Поменялся закон на благодать. Но люди такие же самые остались, мы тем же самым событием чему-то радуемся, в чем-то огорчаемся, проходим те же самые проблемы, испытания, искушения, да, скорби, все то же самое. Но для нас это как история, как проходили в одно и то же время одни и как другие. Кто держался Господа и как им было проходить, а кто потихоньку, потихоньку потому отходил. И что с ними происходило, с этими людьми? Потому что Бог, несмотря на то, что любит, несмотря на то, что знает, что будет в конце, и предлагает нам самое лучшее, но везде мы находим в Слове Божьем такое слово. Если, если я благословлю, я укреплю, я дам силы, я проведу, я спасу и так далее, и так далее, и так далее, но если, если ты будешь то и то, и то исполнять. И посмотрите, первое место Писания я хотел поделиться, но для меня это очень хороший пример. Не знаю, как для вас, для меня очень хороший пример. Это написано третья книга царств, третья глава, с 5 и потом 9, ну, выборочно несколько стежков. В Гаваоне явился Господь Соломону во сне ночью и сказал Бог: Проси, что дать тебе. Дорогие, дальше Соломон говорит ему такие слова. Даруй же рабу твоему сердце разумное, чтобы судить народ твой и различать, что добро и что зло. Ибо кто может управлять этим многочисленным народом твоим? И дальше написано так. И благоугодно было Господу, что Соломон просил этого. И сказал ему Бог, за то, что ты просил этого, этого и не просил себе долгой жизни, не просил себе богатства, не просил себе душ врагов твоих, но просил себе разума, чтобы уметь судить. Вот я сделаю по слову твоему. Вот я даю тебе сердце мудрое и разумное, так что подобного тебе не было прежде тебя и после тебя не восстанет подобное тебе. И то, чего ты просил, я даю тебе и богатство и славу, так что не будет подобного тебе между царями во все дни твои. И то, что мы говорили. И если будешь ходить путем моим сохраняя уставы мои и заповеди мои, как ходил отец твой Давид, я продолжу дни твои. Вы знаете, ну если так человеческим языком, своими словами я скажу, чудесное начало. Чудесно. Есть люди, которые грешили пред Богом, делали что-то злое, да, разбойник на кресте. Помните? Много таких людей. Соломон, мы смотрим, сам по себе уже был какой-то богобоязненный. Он видел, как по закону поступал отец, он приучался к этому, видимо. И посмотрите, когда он встретился, разговор с Богом, не со многими говорит Господь. Соломону написано, что два раза являлся в его жизни Господь. Но когда он встретился с Богом, и когда Бог начал заговорил с ним, мы видим, что у него были разумные мысли. Он не говорил чего-то такого своего какого-то, да, но просил мудрое, разумное. То есть сам по себе уже был не глупый человек. Плюс к этому всему, Бог дает ему еще свою мудрость, дает ему благословение в этом всем, говорит, я тебе и то дам, и то дам. Но было одно условие, если, и мы говорим, возвращаемся к тому, чем я говорил, начало и конец, почем и человек получает спасение. Начало было чудесное. Посмотрите, что мы дальше читаем. Это уже написано в третьей книге царь с 11 главы. Тоже выборочно тут. С, 11, с первого стишка, но выборочно. И полюбил царь Соломон многих чужестранных жен, женщин. Кроме дочери фараона Мавитянок, Аманитянок, Идумиянок, Сидаянок, Хатиянок. И всех тех народов, о которых Господь сказал сынам Израилю, не входите к ним. И они пусть не входят к вам, чтобы они не склонили сердце вашего к своим богам, к ним прилепился Соломон любовью, и было у него 700 жены, 300 наложниц, и развратили жены сердца его, если бы это только этим кончилось. Но там написано дальше так. Тогда построил Соломон капище Хамосу, мерзости Моавицкой, на горе, которая пред Иерусалимом, и Малоху, мерзости Аммонитской. Так сделал он для всех своих чужестранных жен, которые кадили и приносили жертвы своим богам. И разгневался Господь на Соломона за то, что он уклонил сердце свое от Господа Бога Израилева, который два раза являлся ему. Вот такое повествование из Старого Завета мы находим. Соломон, мудрый человек, и сам по себе был не глупый, еще получил мудрость и благословение от Господа, но было одно условие. Если, если ты будешь сохранить себя и будешь ходить путями моими начало чудесное, конец неважный. Не знаю, как Господь с ним решил, это не наше дело, Господь знает, но конец был неважный. И множество примеров, и второй пример, это уже из Нового Завета. Посмотрите, тут описывается за другого человека, и написано так. Это Евангелие Луки, 19 глава, с 1 стишка, Слово Божье. «Потом Иисус вошел в Иерихон и проходил через него. И вот некто именем Закхей, начальник мытарей, и тут обрати внимание, и человек богатый, и человек богатый. дальше будут какие-то события. Я почему обращаю на это внимание? Потому что в Писании есть такие места. Например, написано так, что легче верблюду войти в игольное ушко, чем богатому в Царство Небесное. Помните, был богатый юноша, который тоже сразу загорелся, «Господи, я пойду за тобой, куда ты не пойдешь, можно за тобой идти?» А он говорит, «Иди, раздай свое имение всем, нищим, там, кто нуждается, и приходи и следуй за мною. И почему-то тот юноша, написано, отошел с печалью. Но посмотрите этот человек, это был Закхей, это был, ну давайте прочитаем. Искал видеть Иисуса, кто он, но не мог за народом, потому что мал был ростом. И забежав вперед, взлез на смоковницу, чтобы увидеть его, потому что ему надлежало проходить мимо нее. И Иисус, когда пришел на это место, взглянув, увидев его, и сказал ему, Закхей, сойди скорее, ибо сегодня надо мне бы было у тебя в доме. И он поспешно сошел и принял его с радостью. И все, видя то, начали роптать и говорили, что он зашел к грешному человеку. Закхей же стал, сказал Господу, Господи, половину имения моего я отдам нищим, и если кого чем обидел, воздам в четверо. Иисус сказал ему, ныне пришло спасение дому этому, потому что и он сын Авраама. Посмотрите, тоже богатый человек, начальник мытарей. Ну, если своими словами, это, наверное, примерно как начальник податковой инспекции, да, или на, у нас там на Украине была налоговая полиция, я занимался там бизнесом, то знаю, что это такое. Богатые люди, да? А в то время вообще там, ну что такое, кто там сдает эти налоги, они пишут только за сколько может написал, а сколько сила в его карманах, один, один Господь знает, так? Богатейший человек до этого какое было начало у него грешил жил как все воровал крал написано если кого обидел значит кто-то ну, брал больше чем должно было быть да ну, жил как жил как все но когда он встретился с иисусом начало было неважное. но конец был такой как мы его вот читаем какой он вывод для себя сделал как он поступил несмотря на то что он был богатый человек и что сказал ему в ответ, Иисус. Поэтому я на сегодняшней проповеди хотел бы подчеркнуть одно. Почему написано, чтобы мы были особенно внимательны к тому, что слышим, чтобы не отпасть. У нас хорошее начало. Мы познакомились с Господом. Мы слушаем Его Слово. Мы хотим жить по Слову Ему, исполнять Его истину. Но чтобы все это мы сохранили до конца. Помните, как апостол Павел говорил? Течение совершил, веру сохранил, а теперь мне готовится венец жизни. И э, на эту тему я просто хотел, есть ну, э, одна поэтесса, и это очень мне нравится. Она так жизненно и просто пишет. И вот просто на эту тему я хотел э, прочитать стихотворение. Не утомил или хватит? Нет. Все, тогда читаю. Э, у нее интересный такой момент, именно в этой книге есть она стих пишет по, по вдохновению она берет какое-то место писания стиха и потом на это, вот на эту так как там сказано она пишет свое написано так она берет тут такое из Евреям третья глава ибо мы сделались причастниками Христу великое значение какое, да и опять если только начатую жизнь твердо сохраним до конца и дальше она пишет неважно как ты будешь начинать Какие совершишь дела для Бога, но важно, как ты будешь умирать, и с чем придешь к концу своей дороги. Конец покажет, как ты жизнь прожил. Я обочаюсь, немножко женский характер такой же нагрит. Конец покажет, как ты жизнь прожил, в кого ты верил и чего ты жаждал, каких богатств искал ты для души. На что надеялся, конец покажет. О, если бы жизнью, о, если бы жизнью был твой Иисус, Не будет день последний днем печальным, Без страха встретишь смерть лицом к лицу, И поплывешь с надеждой к причалу. В отчаянии не сожмешь ты рук, И на живых смотреть не будешь скорбно, И все поймут, кто был твой лучший друг. А ты им скажешь, слава Богу, скоро. Вокруг тебя не будет суеты, но тот покой, что Господом дается, и все поймут, в кого поверил ты, и почему душа к Иисусу рвется. <как> Проснешься и род... Простишься и родных благословишь, уста твои произнесут молитву, и окунешься в океан любви. Окончен путь, завершены все битвы, не дрогнет сердце, и последний вздох направлен будет в небо к Иисусу, ты скажешь, я иду, встречай мой Бог, и ангелу руки твоей коснутся. Какое счастье, вечно сделать шаг и в жизнь уйти по благодати Божьей. О, пусть моя вот так уйдет душа с тем именем, что мне всего дороже. Мой Иисус, мой пастырь, мой Христос, благослови закончить путь достойно, Пусть будет тихо, без надрывных слез, по-христиански будет пусть спокойно, я Господу пойду, но не на суд. И распахнется небо синей дверью, друзей своих встречает Иисус, мой друг, ты веришь этому, и я верю. Мой Иисус, мой пастырь, мой Христос, благослови закончить путь достойно. Слава Господу! Да благословит нас Господь и поможет начатую жизнь твердо сохранить до конца чтобы все, что мы здесь пройдем, в конце концов оно закончится. Мы водворимся в обителях Божьим и так будем с Ним вовеки. Ему за все слава. Аминь. Помолимся еще, поблагодарив Господа. Дорогой Господь, Аллилуйя, слава Тебе! Слава Тебе и хвала Тебе, владыка жизни.